украсила комнату. Потрясающе! Всем привет! Меня зовут Марта, и вы на канале Murtle Fun. Это мое прозвище, но неважно. И это видео DIY украшение комнаты к Новому году. Да, наконец-то я до этого дошла. У меня была такая, знаете, сессия, ну, зачетная неделя, наверное, потому что экзаменов у нас не было. Ну, пусть будет сессия. Короче, сессия. Это просто жопа. Извиняюсь. Я 2 недели не могла просто ничего делать, я просто тупо учила, что-то делала. Короче, ладно, что мы будем с вами делать? Это новогодний камин, который вы видите сзади меня. Я знаю, что на YouTube очень много таких видео, и это не моя идея. Когда я увидела такое видео, я такая, боже мой, мне он нужен. Я просто поняла, что он мне нужен. К сожалению, везде был такой камин, не бюджетный вариант, то есть там, где люди клеили обои под кирпичную стену. Это очень выгодно, подумала я, и решила, что я все сделаю намного бюджетнее, своими руками. Немножко пожалела так, слегонца, знаете, было очень тяжко вырезать каждый кирпичик, клеить его, но ничего страшного. Итак, давайте смотрим. Итак, для камина нам понадобятся вот такие коробки, ну, может быть, не такие, в общем, нужно как-то самим попробовать подстроить под то, какой вы камин хотите. В общем, я взяла вот таких вот 5 коробок, и они у меня были разделены на 2 треугольничка, ну, то есть таких вот, короче, вот, я их скрепила сама потом. Где же я их достала? Я взяла эти коробки в ленте, то есть можно в любом большом магазине найти такой, типа, склад небольшой коробок и взять их бесплатно, можете спросить там у консультантов или у кого. И то есть эти коробки можно брать халявно, мне кажется, это очень здорово, потому что у меня дома как бы, ну, не было таких коробок. Вот, я взяла вот такие вот, посмотрим, получится ли у нас, надеюсь, что получится. Я буду использовать вот такой вот рулончик, короче, он белого цвета и он как бы под дерево. Если бы у меня его не было, я бы использовала обычную белую бумагу, попыталась бы это все обклеить, короче, вот как-то так, либо вообще бы покрасила вообще белой краской, не знаю, что я сделала, но что-нибудь такое можно все равно придумать, подумать. Вот. А кирпичи я буду делать вот из обычной бумаги, то есть я взяла, покрасила формат в более такой кирпичный цвет. Я его буду, короче, буду вырезать кирпичики, клеить. Я знаю, что это очень муторно, но получится такой бюджетный вариант. Естественно, нам понадобятся там всякие ножницы, карандаш, линейки, скотч, тому подобное. Понадобятся украшения, там, да, какие-нибудь, может быть, синтепон. Короче, типа мы сделаем снег. Гирлянду. Я купила специально цветную гирлянду, чтобы она была такая яркая прям. Вот, и также я взяла такой вот пакетик, здесь у меня есть небольшие украшения, и мы сверху там что-то на камин сложим. Ну, в общем-то, да, все, давайте начнем. Я, кстати, такой сегодня эльфик, типа я создаю вещи, подарки. Вот. Итак, давайте начнем, короче, как-то это попытаемся построить каминчик, который я хочу. Шикарно! Будет самое-самое тяжкое, самое сложное. Мы будем вот эту штуку клеить, мне кажется, вот здесь вот уже как-то все.
бумага так пахнет клеем, у меня уже голова болит. По-моему, легче было покрасить. Или легче было купить обои с кирпичиками, потому что не знаю, хватит ли меня на кирпичи. Так. Теперь мы переходим к кирпичам. Я беру вот этот листочек, который я заранее покрасила. Такой кирпичный цвет. Там у меня вообще камин стал неровный. Я дико-дико устала. Нанюхалась клея. У меня болит голова. Короче, мне очень плохо. Вот, я надеюсь, что этими кирпичами я смогу закрыть все это. И только что я поняла, что походу мне не хватит кирпичей. И это фигово. В общем, все, давайте попробуем. Короче, я решила, что у меня будут кирпичи 10 на 5. Поехали! Значит, в роли цемента, который будут склеивать наши кирпичики, будет двухсторонний скотч. In the city, be back immediately to confiscate the money. That girl is a real crowd, please. Small world, all her friends know of me. Young bull living like an old geese. Quick release the cash, watch it fall slow. О, какой у нас вывод? Мне не хватило листа. В общем, вот на что хватило, на какое количество, на какой участок, и я даже не знаю, наверное, мне понадобится теперь два ватмана, и я не доделала, у меня болит голова, я уже устала, меня просто не хватает, у меня болят ногти, у меня руки все вот так вот просто оранжевые, и я сейчас понимаю, что мне нужно красить еще 2 листа. Это тоже тяжкая работа, ждать, пока это все высохнет, но я пойду перекушу, потому что я хочу дико есть. Вот, и кирпичи у меня получились очень кривыми, нужно прямо, знаете, чтобы было лучше, постараться сделать их ровными, но я такая, типа, нет, я такой человек, мне не важно, чтобы было, как бы вот, чтобы было идеально, мне главное, чтобы было, вот просто, чтобы было, и все. И остальное не важно. Короче, вот, тут вот такие вот кончики отклеены, я потом делала полностью полосочку, но не толстую, а вот такую тоненькую. И там, где я загибала, мне приходилось еще кусочки доклеивать, короче, блин, это очень тяжко. Я покрасила еще 2 листа и сделала еще кучу кирпичей. Я устала, я их пока вырезала, уже сдохла, у меня все лицо оранжевое, все руки оранжевые. И сейчас я буду их снова клеить. Итак, одну сторону я почти доделала, мне осталась еще одна сторона. И учтите, если вы будете делать такую шнягу,
то покупайте 2 рулона скотча, потому что мой закончился. Делать это все теперь клеем, а клей у нас отклеивается. Я не знаю, что делать, у меня нет суперклея. Та-дам! Я закончила, господи. Вот запомните мои слова. Не надо это делать все вручную. Видеоблогеры, которые делали это с помощью обоев, которые под каменную стену, просто гении, потому что у меня в голове вот была идея, ой, как здорово, да это легко, да это нормально, ага, мне одного листа бумаги не хватило, мне даже 3 не хватило, у меня там, видите, вот эти вот штучки немножко остались, и там еще сбоку, короче, мне не хватило этого. И я такая, ладно, я уже устала, я уже под конец вот так вот клею, там уже не совпадает ничего, я такая, пофиг, потому что я хочу уже это делать. Этот камин я делала, внимание, 5 часов с половиной, я делала его 5 часов с половиной. Запомните мои слова, как бы вот, я думаю, что вы сами сделаете выводы, нужен ли он вам, но вообще он очень красиво смотрится, мне кажется, очень здорово. И давайте же его украсим и посмотрим вообще, что получится. Раз, два, три. Надеюсь, что вам понравилось это видео. С вами была Марта. И все, всем пока. Ставьте мне лайки, подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии, пишите свои идеи, может быть, для каких-то видео. Хотя у меня море идей, на самом деле, у меня нет времени. Короче, все, об этом в следующем видео. Все, пока!